Москва, тот парад побежден, и пленных бесчисленный строй. Стояла ты молча, смотря изумленно, как вел те колонны по конвой. Вальяжно идут впереди генерал в форме при орденах. Смотри ты весь мир и убеждайся в центру немецкому. Шла 3 часа эта серая масса, взгляд в пустоту выражал. Им говорили, Москва вся в руинах, город же гордо стоял. Этот парад властно называть, известен таким во всем мире. И дата, ведь есть же конкретная дата, 17.07.44. Они под Москвой стояли и верили, вот возьму. До Белоруссии их отогнали, и там хорошенько прижму. Ровно в 2 месяца центр разбили, почти половина в плену. Эти солдаты, а мы продолжаем. Давно прадеды стали, те, кто парад только видал. Он вдохновил всю страну на работу, и лучший солдат воевал. Кто глядит косо на нашу столицу и думает плохо о ней, вы вспоминайте почаще, куда и что надо связывать.
копыт в степи зацвел атаман. С войны сегодня войны пришел казачий дом, зарею пьян, бьет конь копыта вороной.